Прокомментируйте, пожалуйста, ситуацию с Часов Яром. Что сейчас там происходит? Да так же, как везде. Так же лобовые атаки. Так же, как везде, ребят. Серьезные бои с большими потерями. Везде, везде. Про потери я молчу. Вот. Ну, давайте так скажем. Выбрали правильную тактику. Они всегда в обороне. Они всегда в обороне. Мы их штурмуем. Штурмуем их как прибородино. Вот. Как будто никто никаких академий не заканчивал. Вот. И хотя бы хоть кто-то здравому понимает э, с, понимаете, что при штурме потери у людей многократнее, чем у тех, кто обороняется. Знаю, что наших ребят убивает, и наш резерв стачивается, стачивается, каждый день стачивается и стачивается, понимаете? А сейчас на самом деле на Донбассе безопасных с этими ракетами безопасных нет. Там генералы нет. погибают, не говоря рядовых, понимаете? Ну, вот не так давно чем, чем в Донецке, говорит? да? штаб. погибло да. очень много людей. Вы только видите, сколько мы прошли, чего там, вот эти вот распиаренные населенные пункты, работе на отдали, работе на взяли, то, все. 21 квадратный километр, ребят. На весь 2000 километр фронт, 21 километр за город все вернули. За это еще там взяли там Григоровку, полтила там, э, э, Красногоровку, две трети захватили, слышь. Это суммировать? Ну ладно, еще 10 квадратных километров добавится. Это что? Это продвижение. Это цифры для второй армии мира, где покрытые, залитый кровью спецназа наш этот аэродром под Киевом на Украине. Где Чернигов, где Сумы, где Харьков, где Херсон. Все это отдали. Такого не должно быть. Не должно быть. Это немедленно должны все сниматься и ставятся другие люди, в том числе во главе страны. Другой человек, все, не может, не показывает результат. Идет на поклон сначала к этому, блин, турку, потом э, к венгру, блин, вымаливай переговоры. Вымаливай переговоры. Он инициатор переговоров, никто другой. Это позорище для нашей страны. Это ужасно, конечно. Все вот эти, вот, вот эти вещи, конечно, вот это вот, вот этот... Низкая квалификация командования, вот недостойная вот этого нашей, нашей армии и статуса нашей страны, это, конечно, ужасно. До хорошего это нас не довело уже не довело. Стоит ли ожидать переломного момента от Белоусова или поменяли шило на мыло? Нет, это шило на мыло. А что у нас сейчас со снабжением? Вот вы постоянно... Ничего не поменялось. Так Ничего не все. поменялось. Да. Во многих телеграм-каналах рассказывают, как раненых отправляют обратно на место службы без лечения. Насколько это широкая практика на тех участках фронта, где прапор находится, где бываете? Ну, вот, Ребята, это, и вот этот комментарий на эти тему, да, он подсуден. На самом деле. не подставляйте людей, не заставляйте нас под статьей ходить, вот раскрывать вещи, за которые нас по дискредитации тут же прищучат. Если у России сейчас? шанс победить в этой войне при таких условиях, и ради чего гибнут наши мужчины. Нет шанс сейчас. Ну, прапор, ну что ж, вот так нет. категорично прям. А как вы, не а, нет, а в чем победа заключается? Победа должна быть в Киеве заключается. Полная капитуляция, правильно? Ки... Мы должны войти в Киев. Мы должны уничтожить армию, кадровую сейчас армию Украины этого не произойдет. Нет, сил. Ни решимости, ни сил. И решимости нет, и сил нету. Евгений Владимирович, какой вы бы дали молодым ребятам совет, кто хочет идти добровольцем воевать? Я бы хотел, чтобы они остались живы и были здесь, рядом пока что. Потому что впереди нас ждут большие неприятности. Большие неприятности. Я не буду агитировать идти сейчас на фронт. Вот не буду. Не буду грех на душу брать. Я своего сына бы не послал сейчас. И поэтому чужих детей тоже не буду посылать. Ребята, я вас уверяю, вот, вот я вам говорю ну, точно, если бы Стрелков попал сейчас на фронт, в любом виде, даже не если не бы он не по, не по профилю, не, не, не как ФСБ, не там начальник особого отдела, да, да. он бы там живой был бы ну очень недолго. Очень долго. Это вот я вижу по своим друзьям, которые погибли. Там апокалипсис просто апокалипсис. Сохранилось ли общение между ребятами и славянской бригады или все разошлись по разным углам? Очень мало на самом деле. Очень многие погибли же? Да, погибли. Мариуполь забрал очень многих. Мариуполь забрал очень многих. И сейчас встречаемся, ну, пять человек максимум. Гражданское население, которое надеется, что вот вы, ребята с фронта придут, и они порядок наведут, да не наведут никого тут порядка, понимаете, никто пришедший с фронта. Не пристали и не навели, когда вернулись. И ни афганцы не навели с Афганистана вернулись, ни с Чечни не навернулись. То, что нас ждет голод, холод и интервенция, это 150%. В этом убеждены уже многие. И на фронте об этом говорят уже в полный рост многие умные люди. Оптимізм ні, да ніваші нікакого у кого ні. Ну що от французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно, річ будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками, але розуміємо, що все впирається по-перше в обіцянки ціцянки так наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості. Ну і головна річ, наскільки. Ми можемо ними швидко користуватися у разі їх надання. Тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно 100% отримує Міраж 200-5% від Франції, ну, це, зрештою, сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі з цей процес він займе півроку. Тут важливий такий момент, що, е, от, ну, скажімо так, от у французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі міражі 2000, з'явилася ще так на рівні березня 2023 року. І після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил. Але е, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку 2022-2023 року обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку. у нас є коли ні, який які оголосив президент Франції Мельмокрон, окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі то мова йде про те, що от навчання, підготовка воно це питання місяців. Декількох і тут ну, справа в тому, що ну дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна, або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що звісно скоротились. Щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці. Навіть у свіжому інтерв'ю дипломат не розказав, скільки, наскільки можна розраховувати. Є загалом е, фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно. Знімаються з нього. Франція виводять ці машини з озброєння, і до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лакорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, це що от можна передати з цього, передається до України. Тому Міраж 2004 тисячі цілком відпадають під цю категорію. Тобто то треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати відповідну кількість багатофункціональних винищувачів. Ніж за рахунок отримання і F-16, і міражів, і будемо сподіватися, насправді і на міраж і на «Гріпен» шведський. тому що і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну принаймні обговорювати конкретизовано. Так і в Україні заявили на рівні Офісу президента про те, що ніхто цей шведський багатофункціональний винищувач на паузу не ставив. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.